Как в старые добрые времена. Помните, когда собиралась вся улица на субботник и сами своими силами облагораживали места для отдыха, после варили кашу и пекли картошку? Хорошие были традиции. И их решили возобновить жители переулка Чехова и улицы Челюскина в городе Змеёве. 13 июня они все дружно, объединив усилия, взялись облагораживать детскую площадку. Убрали мусор, вкопали и покрасили колеса, установили лавочку. Работа нашлась для всех, и для женщин, и для мужчин, помогали и дети. Организатор субботника Денис Челапко говорит, своим примером хотели показать остальным, что не нужно уповать на благодетелей и ждать, что кто-то придет и сделает это за тебя. Нужно самим сплочаться и делать место, где ты живешь, лучше и благоустроенней. Тем более, это каждому под силу. Хотим своим примером, наверное, показать всем вокруг, что не нужно ждать, пока какой-то дядя придет и вам что-то принесет на блюдечке с голубой каемочкой. Можно самим взяться, подняться, что-то сделать, посидеть с соседями, как было раньше заведено. Ведь сейчас мы настолько классно провели время, что сегодня все как один говорят, что давайте так чуть не каждую субботу собираться. Мы и раньше были как бы дружны, но вот сейчас я смотрю, что мы становимся все ближе и ближе, и этому рады очень сильно. И надеемся, что мы так будем собираться еще не один раз. И будем облагораживать нашу улицу. Короче, ребята, все, кто сидит дома перед телевизором, в интернете, там, ВКонтакте, давайте сделаем для наших детей просто-напросто чистое место. Чистое. В каждом дворе, я думаю, найдется какой-то участочек, какое-то что-то, где играют дети. Просто делаем жизнь детей интереснее и лучше. Совместный труд, говорят жильцы, не только облагораживает людей, но и сплочает их. За время субботника появились и новые идеи. Завести песок на детскую площадку, убрать место возле старого колодца, а также собираться на совместные субботники и, главное, дружить улицами. После плодотворной работы дальнейшие планы обсудили за вкусной полевой кашей. Довольными остались и взрослые, и дети. Теперь тут крутиться не было, мне тут все больше подобается. Теперь тут дитячий майданчик.